Пожарная сигнализация в жилом корпусе номер 2 позволяет осуществлять автоматическое адресное определение возгорания, автоматическое звуковое оповещение и возможность ручного речевого оповещения и запуск тревоги, но не позволяет осуществлять автоматическое речевое сообщение. В корпусе номер 2 установлен тип сигнализации. Тип сигнализации в корпусе номер 2 – это тип рубеж. Рубеж – это адресная сигнализация, в которой можно по блоку индикации, соответствующему индикатору в разделе, увидеть то помещение, в котором произошло возгорание либо ложная тревога. Зеленый индикатор означает то, что пожарная сигнализация находится в дежурном режиме. Если индикатор будет оранжевого цвета, это значит, что данный датчик неисправен, либо находится в обходе. Если индикатор красного цвета, это значит, что в помещении произошло ложное срабатывание датчика, либо реальное фактическое возгорание, пожар. Все разделы второго корпуса мы видим на данной таблице. Тут номера индикаторов, номера разделов и номера помещений. Допустим, откроем пятую вкладку. На ней у нас 4 индикатора, которые обозначают спортзал, коридор, подсобку и лифтовую 5-го этажа. Во втором корпусе пансионата «Заря» звуковое речевое оповещение можно запустить в ручном режиме. Как это сделать? На данном блоке нам необходимо выбрать кнопку включения полуавтоматического режима. Мы ее нажимаем. Выбрать первые зоны. Эти зоны у нас единственные подключенные. Одна зона, все здание. Необходимо нажать кнопку «Пуск оповещения». Внимание! В здании сработала система противопожарной защиты. Просим всех покинуть здание. Соблюдайте порядок и спокойствие. После эвакуации для отключения звукового оповещения нам необходимо нажать кнопку «Стоп» и выключить полуавтоматический режим. Для этого необходимо нажать еще раз кнопку включения-выключения. При срабатывании пожарной сигнализации, если она ложная, мы ее отключаем и оповещаем людей с помощью такой вот рации. Эта рация нам дает возможность провести общее оповещение. Внимание, внимание! Тестирование пожарной сигнализации. Для того, чтобы запустить речь, нам необходимо нажать вот эту кнопку на микрофоне. Если мы почувствовали запах гари, либо видим реальное возгорание, либо задымление, необходимо запустить пожарную сигнализацию в ручном режиме. Но если она по какой-то причине не смогла включиться сама, либо снят с охраны, либо ремонтные работы, нам необходимо пройти и нажать пожарный извещатель. После нажатия кнопки сигнал проходит на пульт пожарной сигнализации и запускается оповещение. Пожарная сигнализация в жилом корпусе номер 1 позволяет осуществлять автоматическое адресное определение возгорания, автоматическое звуковое оповещение
и возможность ручного речевого оповещения и запуск тревоги, но не позволяет осуществлять автоматическое речевое сообщение. Возможно контролировать и управлять системой через компьютер. Мы находимся в корпусе номер 1 пансионата «Заря», где также установлена охранно-пожарная сигнализация типа Пожарная охранная сигнализация типа «Рубеж». Пожарная охранная сигнализация представлена у нас блоками контроля и управления. И здесь все штучки, каждый из которых имеет дисплей для вывода сообщений, а также клавиатуры для работы персонала. Клавиатура нам позволяет взять, снять сигнализацию с охраны, либо сбросить тревоги. Также этот пульт контроля и управления принимает сигнал от датчиков и управляет другими устройствами и системами. Например, блоком индикации. Блок индикации отражает в себе все события, которые у нас происходят на объекте. Блоку индикации соответствует данная таблица, на которой можно увидеть номер помещения. Допустим, если во втором разделе у нас номер индикатора номер 1 загорелся оранжевым светом, значит в помещении 201 вышел датчик из строя, он неисправен. Если же, например, индикатор номер 9 загорелся красным цветом, значит в помещении 209 возможна угроза пожара. Также пульт контроля и управления у нас управляет системой оповещения. Она тут представлена версией с микрофоном, через который можно транслировать речь, то есть давать сообщения, а также с помощью трансляции уже записанных сообщений. В этом корпусе у нас 5 блоков питания. Вот они все. Каждый из которых имеет аккумуляторные батареи. А также он предназначен для того, чтобы конвертировать 220 вольт переменного тока в 12 постоянного. Аккумуляторные батареи позволяют системе после отключения основного питания еще работать некоторое время. Чем отличается этот корпус от остальных? Это тем, что здесь есть компьютер с оперативной задачей, на котором мы видим все датчики и можем управлять ими. Здесь мы выбираем этаж, каждый датчик по отдельности, и все события, которые у нас происходят, они отображаются на дисплее. Также на дисплее с помощью мыши можно снять с охраны, либо поставить на охрану, либо сбросить тревоги. При неисправной сигнализации некоторые разделы горят оранжевым цветом. Значит, либо датчики отключены, либо они стоят в обходе. Вот датчики, установленные в обход, прописываются на дисплее. Вот. А также отображаются на компьютере. Датчик в обходе на схеме выглядит серым цветом, в отличие от датчика в дежурном режиме, который изображен зеленым цветом. И, соответственно, зона, где датчик находится в обходе, будет изображаться желтой, в отличие от зеленых зон, тех датчиков, которые находятся в дежурном режиме. И если у нас сигнализация неисправная, а случился реальное возгорание, оповещение включается ручным способом при помощи кнопки извещения.
После нажатия кнопки сигнал проходит на пульт пожарной сигнализации. Пожарная сигнализация в административном корпусе позволяет в автоматическом режиме определять адресно-групповое возгорание, то есть возгорание на шлейфе. Автоматически включает звуковое оповещение. Можно использовать кнопку ручного извещания. Голосовое сообщение не используется. Автоматически оповещает противопожарные службы. Мы находимся в административном корпусе пансионата «Заря», где также установлена у нас пожарная сигнализация типа болид. Эта сигнализация состоит из следующих блоков и систем. У болида состоит из блока управления. Он оборудован у нас дисплеем и клавиатурой для работы с системой, персоналом. Здесь можно поставить датчики на охрану, взять, снять датчики с охраны, либо сбросить тревоги. На этом пульте у нас есть соответствующая индикация: тревога, пожар, неисправность, авария и работа. Соответственно, при индикации пожар, если она будет, это будет значить, что система находится в состоянии пожар. Соответственно, неисправность – это у нас какая-то неисправность, что-то вышло из строя. Авария – это значит, часть системы у нас отсутствует. Соответственно, пульт управления у нас управляет приемным блоком, который опрашивает датчики, принимает с них информацию, обрабатывает ее и отправляет все данные на прибор управления, то есть на наш пультик. Эта вся система питается с помощью блока питания. Блок питания конвертирует 220 вольт в 12 вольт. Также он оборудован аккумуляторами для того, чтобы система после отключения основного питания еще некоторое время продолжала свою работу. Обработанные сигналы передаются в городской мониторинговый центр, либо в пожарную часть. У нас два прибора. Также в систему питания у нас входят автоматы, которые позволяют защитить нашу систему от перегрузки, а также служат для того, чтобы можно было отключить основное питание вручную. Кроме того, в эту систему входит еще блок, который принимает сигналы о возгорании от корпуса номер 1, 2, 3 и 4. Это система «Стрелец». Этот пульт у нас ни к чему не подключен. Он на батарейках. Соответственно, при передаче информации из корпусов, он у нас является радиоканальным. У нас отображается сигнал пожара на пульте, если в одном из корпусов у нас происходит пожар. А далее этот сигнал также уходит из него на городской мониторинговый центр, либо пожарную часть. Для сброса сигнала нам необходимо нажать C. У нас появится главный дисплей. Вот он, стрелец, все видим. После чего нажать 0. Ввести пользователя. Стандартный пользователь 2 нуля. Набираем 0, 0. После чего нас попросит ввести код. Стандартный код 4 единицы. Раз, два, три, 4. Мы ввели стандартный пароль. Теперь пульт нам должен объявить о том, что он собирается провести сброс. На дисплее появится сообщение «Сброс». Сброс автоматики. Стоп-реле.
так просто мы проводим сброс тех сигналов, которые приходят к нам с других корпусов.